героя Советского Союза. Ну, зачем они тут? Коновал Павел Васильевич. Трухинов Константин Матвеевич. Юдин Александр Дмитриевич. Тихомиров Александр Васильевич. Чесноков Николай Федорович. На марш победы вышли родные и близкие фронтовиков-победителей, отважно и самоотверженно воевавших за наше Отечество. Они всегда и во все времена будут в победном строю. Вот они, герои Великой Отечественной войны. Те, кто в годы войны защищал Родину от врага, ковал оружие победы. Через года они гордо идут победным строем. Слава героям Великой Победы! Мы снова День Победы отмечаем. Лазури неба, облака легки, встречают крики белоснежных чаек, шагнувшие бессмертные полки. Вот здесь вот. Они шагают, прадеды и деды, когда-то подарившие стране такую долгожданную победу. Всем нам, живым, тебе, мой друг, и мне. И город наш, что в Молотовском звался, сегодня горд, что вместе со страной он на морях и на фронтах сражался. Наш самый лучший город, мой и твой. Ничего страшного, иди, может, туда бесмертный пол. И миллионы лиц мелькают, словно кадры кинохроник. А стой, стой там. Стираются препятствия границ, пылает сердце прямо на ладони. Как много лет промчалось с той войны, и только память остается в силе. Лишь дайте ей минуту тишины во имя ваших и живых солдат России. Бессмертный полк из пламени победы идет вперед его могучий строй. Бессмертный полк, в котором наши деды идут дорогой памяти родской. Бессмертный полк в медалях и конвертах, в застывших лицах кадров фронтовых. Бессмертный полк в разгромах и победах. Тимоша, постой там, я тебя чикну. И в слезах чикну тебя. Живых. Давай. Все, стой здесь.
любовь. Иди гуляй. Бессмертный полк живых и павших дедов, прошедших путь дорогами войны. Бессмертный полк, шагнувший за победой, ее внес на улицы бассейн. Страны. Бассейн мы завтра пойдем. Бессмертный полк, реальность небылина, и днем, и ночью, и в мороз, и в зной, шагал вперед от Бреста до Берлина. Бессмертный полк, ты в памяти живой. Помню, кончается ничего. Бессмертный полк рекою памяти плывет. Людской поток и стан, и млад несут портретов миллион. На День Победы и парад связь поколений и времен. Курсанты какие-то там, знаешь, это возле училища какие-то там, не знаю. Я не знаю. Были курсанты эти. МЧСовцы. Да, МЧСовцы, наверное. Эти курсанты какие-то там юные. Я просто где-то видел, но не помню, что говорили. Наш полк бессмертный, нас, живых восставших, быть не должно забытых и пропавших, что в живых подвиг памяти вскоре, тесней пусть с каждым годом будет строй, запомним всех ушедших поименно. Чтоб видел лица эти, мир спасенный. Берлин их помнит, Курская луга. Они в рядах бессмертного полка. Пора мы.
какой семье могу спросить, взяла ли здесь кого война, и в каждый голос звонить. Победа — главная цена. В полку бессмертном Макса Цель, родных не честь, за всех горжусь, за все содружество отцов, кто мир спасал и нашу Русь. Урок войны нельзя забыть, жизнь защитить священный долг. Такой народ не победить, в людских сердцах бессмертный полк. Такой народ не победить, всегда в строю бессмертный полк. Мы вместе, нас несут сегодня в муки, подняв портреты гордо над собой, и мы парим, прижав к груди их руки, как будто не убила нас войной. А они такие в самолет влетят. Воздушная такая оболочка. Не смогут пролететь на самолет. Дождь их отнесет там. Все попадет. Они вот так обтекать будут. Вот так воздух. В майский светлый день заветный, через 70 лет марширует полк бессмертный, память доблестных побед. Строем правнуки и внуки победителей войны, словно знамя держат руки фото воинов страны. Полк шагает по России, все потребные лица вны. Торжество идей, мессия, полк защитников святых, словно памятник героям. Он народ объединил, для свершений дав настроя, храбрость духа воскресил. Вновь в строю отцы и деды, с правдой тех советских лет. Нам наградой их победы мирный, радостный рассвет. Мы, наследники победы, обеспечим связь времен, сохраним родных заветы, не забудем их имен. Палочки, что-то не забыли.
тепло. Снова встали в строй. Живые ряды. Стройными рядами. Там где-то один человек был, да? И на параде.